Как цифровой камин нового поколения, он излучает завораживающие 3D-эффекты, живые переливы цвета, пульсирующие текстуры и мерцающие узоры, охватывающие свыше 16 миллионов оттенков. Управляется через мобильное приложение, где можно выбирать анимации или создавать собственные световые сцены, синхронизируя несколько устройств через Wi-Fi. Технология PixAir обеспечивает плавную смену картинки со скоростью 60 кадров в секунду, делая каждый лист частью иммерсионного шоу. Компактный дизайн идеален для рабочих столов или прикроватных тумб, на яркость до 675 люмен мягко преображает пространство без слепящего света. В автономном режиме Fluora автоматически переключает эффекты, превращая комнату в оазис уюта.